меняй мышление о себе. Change ton raisonnement de toi-même. Потому что любой человек, Parce que n'importe quelle который personne неправильно думает о себе, даже Бог не сможет ему помочь. une personne qui ne pense pas de la bonne façon de lui-même, même Dieu ne pourra pas lui aider. То есть даже сам Господь Бог тебе, мне не поможет, если мы сами себя уже позиционируем таким образом, что с меня, ну какая польза с меня в этой жизни? Même le Seigneur, notre Dieu, ne peut pas nous changer si on pense de cette façon de nous-mêmes. Это коробка, это барьеры, которые ты или же я, мы выдвигаем вокруг себя. C'est une boîte, c'est des barrières que nous nous mettons autour de nous. Бог говорит, ты муж сильный, Dieu dit, combattant ты courageux, женщина сильная. tu es une femme forte. Амен. Amen. И ты можешь дать есть. Et toi, кому-то tu peux другому. donner à manger. Ты можешь восполнить нужд других людей. Tu peux combler les besoins des autres. Ты можешь быть каналом благословения для других. Tu peux être le canal de bénédiction pour les autres. Да, я, возможно, не могу тебе благословить $5, но я могу благословить церкви моей улыбкой, моим прекрасным настроением. Oui, peut-être je ne peux pas donner $5, mais je peux bénir l'église avec mon sourire. Есть люди, я еще дома, даже на собрание не пришел, я знаю, встречу его, увижу, нет улыбки на лице. Des fois, même, То есть я еще дома, я даже еще не вышел. Я даже не знаю, будет человек, не будет. Я знаю, что когда мы встретимся, скорее всего, не будет улыбка. même si je suis à la maison, quand je m'en viens pour le rencontrer, je sais déjà qu'il ne va pas avoir de sourire. Простите, пожалуйста, я просто как бы, ну, почему так? Mais pourquoi c'est comme ça? Почему как бы заставлять, чтобы к вам вызывать специальное сострадание? Pourquoi il faut appeler la Смысл? souffrance? C'est quoi Правильно, нам вызывать raison. жалость, какую-то вызывать, ну, специально. Почему? Pourquoi? От того, что у тебя этого нету, жизнь на этого не заканчивается. C'est pas parce que tu n'as pas ça que la vie s'arrête. Ладно, хорошо. Я могу слышать. Пастор, тебе легко говорит. Moi, j'entends, pasteur, peut-être c'est facile pour toi de dire. Если бы ты был в моей ситуации, Si tu étais seulement dans ma situation, ты бы знал, как tu говорить. saurais. Знаете, мы привыкли всегда в своей ситуации, да, поднимать как свои проблемы. Это иногда два человека встречают, разговаривают. У меня такая ситуация, а у тебя там ничего, а у меня. То есть, вот, я не знаю, почему это так, но не вы, я тоже этим страдаю. Ну, знаешь, ты начинаешь говорить, он начинает тебе, ты сидишь, думаешь, ну, ты даже его даже до конца не слушаешь, даже до конца его не выслушиваешь, а у меня такая просто. И ты начинаешь свою. Послушайте, мы все проходим определенные трудности, определенные ситуации в жизни. On passe à travers des choses difficiles chacun. Есть реальность и есть истина. Il y a la vérité, il y a la réalité. Реальность сегодня, завтра может поменяться, но истина остается то же самое истина. La réalité peut changer demain, mais la vérité va être la même. Нам нужно верить в истину Божью. Il faut croire à la Нам нужно vérité de Dieu. держаться истиной. Il faut- И Библия говорит, что ты благословенный человек. Et la Bible dit que tu es Что un ты homme béni, благословлен. que tu es И я béni. понимаю сразу, Et je comprends tout de suite. пастор, ты не перепутал слово. Может быть, не благословение будет, а может другое слово. Tu- Да tu n'es нет, pas я не trompé de mot? ошибся. Именно слово благословение. Non, c'est le mot bénédiction. Ты благословлен Tu es béni во Христе Иисусе. en Jésus-Christ. Мы во Христе. On est en Jésus. Я во Христе, ты во Христе. Мы уже благословены. Nous sommes déjà bénis. Первый этап для того, чтобы выйти из трудностей, Première étape pour sortir d'une situation difficile, это здесь выйти из них. c'est de sortir notre mauvais raisonnement. Первый этап для чуда, это здесь. Première étape du miracle, c'est ici, dans la tête. Это здесь допустить чудо. C'est de laisser le miracle. Допустить, что возможно чудо. Вот это первое чудо. Laisser au miracle qu'il peut se produire. Некоторым из нас мы не можем, мы на это не способны. Вот, потому что настолько все забито уже, что оно у нас здесь, мы даже боимся трогать. Il y a des personnes ici que c'est difficile de laisser passer cette idée que le Мы даже miracle peut se боимся produire. допустить, что по-другому может быть. C'est difficile pour nous de laisser
penser que ça peut être d'une autre façon. Но на самом деле Библия говорит, что все возможно. Mais la Bible Верующим. déclare que tout est possible. Итак, возьми и посмотри на себя, как на победителя, а не на проигравшего. Non, regarde toi-même comme étant une personne de victoire qui a gagné. Бог обращался к Гедеону, как, говорит с ним, как о сильным, не в то время, когда Гедеон выиграл, а в то время, когда он еще прятался. Donc Dieu il s'est adressé à Gédéon comme une personne étant forte avant qu'il gagne. То есть он в это время прячется, Donc Gédéon se и cache Бог с ним говорит, как ты сильный. et Dieu lui dit comment tu es fort. Бог даже в тех ситуациях, которые ты и я, мы проигрываем, Он продолжает верить, что ты достаточно силен, чтобы выйти из этих трудностей. Même dans les situations que nous on passe à travers qui sont difficiles, Dieu nous dit que nous on est fort et qu'on peut passer à travers. Амен. Amen. Итак, святые, ты и я, мы являемся решением. Toi et moi, nous sommes une solution. Иисус говорит, Et Jésus dit, вы дайте им есть. donnez-leur à manger. Иисус обращался с этими словами не к народу, а к ученикам. Il disait ces paroles à ses disciples. К ученикам. À ses disciples. Каждый, кто является учеником, он является решением чьей-то проблемы. Chaque disciple est une solution. Если ты просто прихожанин, так просто ты не ученик, можешь... Но если ты ученик, это слово для тебя. Именно Иисус сказал это ученикам. Он мог сказать, ну вас только 12 человек, хорошо, давайте еще возьмите еще 100, вас будет 112, кто-то кому-то дали, это быстрее пойдет. Ну, если, 12 человекам раздать пищу, или же позвать, возьмите еще 500, сюда всем и раздайте. Ну, это же быстрее будет, нет. Donner à 12 ou donner à 500, ça aurait été plus vite. Он дал именно 12 ученикам. Mais il a donné seulement aux 12 Каждый disciples. учеником, Chacun qui est un disciple, он должен знать, что он является решением. il doit savoir qu'il est une solution. Каждый ученик – это решение. Chaque disciple est une solution. Этот мир, в котором мы живем, Dans le monde que nous vivons, ты решение для этого мира. tu es une solution pour le monde. Мы должны менять здесь. И понимать, что даже будучи иммигрантами, будучи нету разницы, мы должны менять здесь. Et il faut changer ici ce qu'on a dans notre tête, peu importe le futur immigrant. Amen. Ладно. Амен. Amen. Проблема это не ты. Проблема problème, это c'est просто pas toi. проблема. Le problème, c'est juste un problème. Проблема это не ты. Это не я. Проблема это просто проблема. Но ты личность, которая имеешь какую-то проблему, но ты не проблема. Ce n'est pas un problème. Le problème, c'est un problème. Ты благословение. Амен. Tu es- Никто не вправе забирать у тебя радость, мир. Никто твою позицию не ущемляет. Во Христе Иисусе ты имеешь положение. Ты уже стоишь, ты во Христе Иисусе. Бог тебя посадил, ты во Христе. Какая бы ни была ситуация, всегда держись, как сказать, уверенно. Знай, кто ты. Знай, кто ты. И веди себя, то есть каков ты, именно так. Ты Божье дитё. Ты искупленный, ты оправданный. Дьявол под твоими ногами. Ты знай, чтобы не было, как бы не было, даже болезненно, ты еще болеешь, но ты знаешь, что все равно я исцеленный во Христе Иисусе. Веди себя по-другому. Ты не жертва. Ты решение. Ты решение. Ты решение. Никогда не смотри на себя как какой-то нет. Ты личность, ты решение. Уважай себя, и тебя будут уважать. Ставь себя так, люди к тебе будут относиться так, как ты к себе относишься. Послушайте. Дайте им то, что у вас есть. Минимум спасения у тебя есть, у меня есть. Минимум спасения есть у тебя, у меня есть. Здоровье есть. Благословение есть, мир есть. То есть делись тем, что у тебя есть. Зачем тебе со мной делиться спасением? У меня спасение есть.
нам нужно делиться спасением с этим миром. Аминь. Нам нужно делиться спасением с миром. Мир ждет нас. Святые. И есть радость, тогда ты поймешь, что Иисус говорит. Блаженны давать, нежели получать. Когда ты благословляешь, что даешь добрые, ты даешь кому-то спасением, мы не спасаем, мы понимаем, что я имею в виду. Или же ты кого-то благословил, ты видишь его радость. Знаешь? То есть ты блажен, у тебя такая радость переполняет сердце. Не от того, что ты получил, но от того, что ты увидел радость других людей. Аминь. Пусть Бог благословит каждого из нас.